Да, проснувшись, от таких звуков добрым утро не назовешь. А ведь люди, которые нарушают покой своих близких собственным храпом, редко замечают его сами. Давайте узнаем, как избавиться от этого ночного недуга и в результате чего он возникает. Согласно статистике, каждый пятый человек после 30 лет постоянно храпит во сне. Люди, страдающие храпом, не успевают выспаться за ночь. У них снижена работоспособность, а возникает этот ночной недуг в результате нарушения носового дыхания. Причиной этому может быть старение мышц языка и мягкого неба, когда они ослабевают и становятся неспособны поддерживать дыхательные пути в открытом состоянии. Сказываются на дыхании человека и простудные заболевания. Если же простудных заболеваний нет, то может быть что? Либо при аллергических ринитах, когда отек возникает вот такой вот, носовое дыхание тоже затрудняется, тоже появляется храп. При полипах полости носа, при искривлении перегородки носа. Лечение в основном только хирургическое. Замечено, что храп может дать о себе знать и у людей, принимавших перед сном алкоголь, а также впоследствии ожирения. Не являются исключением и маленькие дети. В результате наличия аденоидов храп может появиться и у них. Аденоиды что такое? Это лимфоидная ткань, которая расположена в носоглотке. И когда она увеличивается, носовое дыхание затруднено, ребенок при этом начинает дышать ртом, рот у него становится открытый и возникает храп. Бывает такая ситуация, что родители приходят и говорят, храпит, как взрослый мужик. Даже соседи стучат в стенку. Как же избавиться от храпа? Медики в основном прописывают хирургическое лечение, но есть и практичные советы. Во-первых, нужно приучить себя не спать на спине, когда причиной храпа является западающий язык. Сделать это самостоятельно не получится. Для этого советуют ложиться спать в пижаме с вшитым на спине теннисным мячиком. Приучать свой организм придется около месяца. Во-вторых, можно делать упражнения языком и челюстью. Тем самым вы укрепите ослабшие мышцы. Для того, чтобы избавиться от храпа, также придуманы различные приспособления, которые размещаются внутри ротовой полости. Как видите, существует множество способов избавления от храпа. Но прежде чем приступить к их применению, все же узнайте у врача, по какой причине храп возник у вас. Удачного дня и спокойной ночи.